и иду в Денисовскую пещеру, стоянки первобытных людей. Вот. А здесь ведутся раскопки археологические. Вот. Но сейчас все это заморожено. Говорят, что материала нет. Короче, археологи тоже должны отдыхать. Здесь ведутся раскопки. Здесь найдены останки костей, костровищ жизнедеятельности человека. Считается, что здесь не считается, а тут были стоянки первобытных людей. Вот. Но сейчас, еще раз повторяю, все закрыто. Жалко, проход туда закрыт. Вот только один зал.